Хороводы заканчиваются. Сейчас должно быть фаер-шоу. Вот уже костер разжигает, дым идет. Сейчас посмотрим, что будет. Кланяются матушки земле. Сейчас начнется огненное шоу. Я раньше там нагибался, вот так даже ладонь наложила. Сейчас надо С вами были хороводы Санкт-Петербурга! Лидия Павловна! Ура! Что-то они все там скучковались, а так нет, отходить надо. Дымок проходит. Дымок слабеет что-то. Понятно. Огненное шоу вообще должно быть. Вон огонь, огонь появляется. Высоко огонь. Вон огонь появляется. А чё ж людей не отгонят подальше? Нельзя ведь так близко. Как высоко огонь-то. Ух ты! Но ничего не видно, что там происходит. он просто огонь, и все. Сейчас что-то будет. Вообще огненное шоу должно быть, а не с этим, с факелами должны там. Но для этого круг надо большой сделать. Начни, вот, наверное, Внимание, внимание! Вот. Алалова Кира, вас здесь ждет мама, прямо вот рядом с А, мама, опять кого-то потеряли. рядом со сценой. Подойдите, пожалуйста, сюда. Алалова Кира. Значит, правда, это как начинаешь шок, у меня яркость пропадает. Да, у тебя Что-то не знаю. Вот это А может память переполнена? Посмотри, может память немножко освободить. Ну и что, это какое же огненное шоу, что-то я не пойму. Костер горит и все. Тут какая-то движуха, но непонятно какая движуха. Вот квадрокоптер тут снимает. Опять хоровод. А где же шоу не будет, что ли? Ну, это самый конец я фотографировала, сняла. Вот у меня видео. Я поняла. Это вот у нас спутники было. Мы Да. думали, вот такое Это вот будет. в самом-самом конце. Вот я тоже так думал, так вот. Да, как классно. Сейчас Ты что, снимаешь, что ли? Да, я тебе пришлю, давай. Ты вайбер есть? Вайбер есть. Ну, я тебе пришлю. Ну, пришли тогда мне. Вот, тоже вот было, видишь? Вот, я такое ждала, я думала, такой будет. Я кое-что снимала. А это вот... Салют. Салют. Вот я думал, здесь тоже. Она говорит, будет файбер-шоу. Короче, все, дорогие мои. Нет тут никакого огненного шоу. На этом заканчиваю. Я вам пришлю огненное шоу, выложу с нашего города, с города Спутник. Коптер. На этом все. Путешествие мое сегодняшнее закончилось. До новых встреч.